Є. Ефір. Доброго дня. У нас сьогодні зустріч гендерних експертів, і в е, гостях у нас пані Алла. Здравствуйте. Пані Здравствуйте. Я, і... я, я, я. Ми зараз кілька слів скажуть наші експерти про свою діяльність, і після того можна задати якісь питання, які цікавлять наших гостей стосовно гендеру, гендеру в Україні, взагалі, що це таке слово. Паня Алла, сколько слов про вашу деятельность? Ну, сегодня я пришла на тренинг по гендеру, меня пригласили. Но для меня это новая как бы, информация абсолютно. И сегодня я узнала про Разница того, что пол мы рождаемся мужчина и женщина, и это обусловлено неизменными некоторыми факторами. И гендер это совсем другое, то, что зависит от нашего социального круга, места жительства и, в общем-то, всяких рода профессий, которые, возможно, может меняться. И вот я поняла для себя, что я могу отстаивать свое право просто заниматься тем, чем я хочу, то есть быть тем, кем я есть, и как бы вот такие права иметь равные, и чтобы не было этого неравноправия, что мужчина что-то может, а женщина должна там, выступать в одной роли, мужчина в другой роли. То есть вот эта первая часть тренинга была для меня вот такой новой информацией об этом. Ну То вот есть сейчас... до тренинга вы не знали, что нужно защищать свои... Ну, я защищала. Сейчас, как бы... <связывая> ну, я не думала, да. В общем-то, я хочу сказать, что роль эта социальная, она была с самого начала привита в семье, что женщина, она должна быть такой более, да, для домохозя... ну, домохозяйкой, там, уступать мужчине. И в принципе, в моем сознании, в моей голове не было каких-то там противоречий в этом. А сейчас вот, возможно, я там задумаюсь, что я могу не обязательно обязана готовить кушать. <свят> да, это моя роль такая, только на этом заканчивается. Хотя, естественно, я э, принимаю участие в общественной жизни, естественно, я в социальной жизни, я имею работу, имею должность там не, <свят> некую такую, то есть все это, но как бы дома я веду себя так, как положено и как меня учили. Вот такие вот вещи, если вам понятно, это как я как женщина говорю. Ну, если у вас есть вопросы ко мне. Ну, может быть, вот... Какими, именно правами вы бы хотели воспользоваться. Чего? Какими правами? Что именно реализовать? Какие бы я хотела реализовать? Ну, наверное действительно быть свободной, себя проявлять вот как женщина в том плане, что я не обязана только домом заниматься. И вообще быть свободной от каких-то вот ездить, путешествовать. Ну, я не знаю. То есть не ограничиваться, наверное, семейными какими-то вот только узами, что я должна быть при семье. Вот такие больше права. В принципе, остальные права я и так использую по, ну, по работе, поэтому по всему нету проблем таких, что там я не такую-то. Так, а че ну, я чем я так сумбурно так вы рассказала. А чем, на ваш взгляд, отличается мужчина от женщины именно в гендерном плане? Нет, ну я думаю, в гендерном плане мужчина от женщины не может ничем отличаться. Я это поняла. Конечно. Я думаю, что паня Лена, если я не ошибаюсь, приедналась, она активистка в Наскрым, она ведет деятельность в Варшаве сейчас. И у нас за нами паня которая уже много лет занимается гендерной проблематикой. Мне кажется, что она могла бы больше, когда выходит, быстренько, может, запитать? Да. Да. Ну, а, ой, ой, Юлечка, вот так. А, чувствуешь себя космонавтом каким-то. Значит, ну, на самом деле, вот ваш вопрос, в чем отличается мужчина и женщина, ну, такое, как экзаменационный, немножко для эксперта в гендерном плане, то сегодня мы говорили очень много о тех гендерных ролях, которые, в общем-то, ну, прививаются с детства, причем в разных странах разные, в разных семьях разные, вот, и те гендерные роли, которые выполняют мужчины и женщины. Вот. И, ну, собственно говоря, что вас интересует, то можете задать дальше вопрос. Да, ну это понятно, это наш цивилизованный мир, это вопросы к нам. Но я смотрю, насколько отличаются вот эти отношения в мусульманских семьях, так как они сейчас у нас на глазах, смотреть ужасно на это, ну со стороны женщины именно смотреть ужасно. На эти отношения, вот как бы еще на них все это распространить, женщин раскрепостить немножко восточных, скажем так, хотя бы тех, которые приезжают в европейские страны, то есть они, ну как бы и должны подчиняться европейским законам, но еще бы желательно и женщин немножко раскрепостить, как, каким образом я это будет? Вот? Согласна, единственное, что я скажу, что, конечно, насильно ничего делать не стоит, да, не нужно, и это не будет пользы. То есть, конечно, нужно дать женщинам, наверное, информацию, а там они уже дальше будут решать, что с этой информацией делать. Если они посчитают, что вот после этой информации что-то со мной может не так, и в итоге-то, собственно, все, что вот эти все вещи, эти тренинги, информация, которая дается, изменяются э, роли изменяются, вот как бы гендерные, да, в обществе, mm -hmm. все это делается mm -hmm. для того, чтобы в итоге человек был счастлив, правда? И если вот ну, она конечно. счастлива в этом своем, ну, как бы вот таком мире, и она вот получила информацию и сказала, что «Ой, вы знаете, ну, меня в общем-то устраивает, потому что э, у меня там, ну, 20 колец на пальцах, которых я ношу, это все, весь мой, э, ну, как бы, багаж, и я в общем-то могу всегда уйти, а кольца останутся на пальцах, да, Но ну, как утверждают в мусульманском мире, что, в принципе, женщина довольно обеспечена, она более обеспечена, чем европейская, и так дальше, и так дальше. Если ее это устраивает, то, как бы, пусть устраивает. Ну, Главное, да, пусть чтобы был выбор. Конечно, да. когда попадает в мусульманский мир, и вот выбора нет, да, и она от этого несчастна. Вот тут надо что-то менять. Вот ну, вы согласитесь все-таки, что в современном мире больше как-то женщина берет в руки бразды правления, то есть я имею в виду и на политической арене, и везде. Да, ну как, как, мы как мы она берет 10% 10% депутатов Верховной Ради здесь, ну на Украине, если вы помните. Вы ну, сейчас, я понимаю, в Варшаве вот именно вы ну, или да, нет? Да, да, в да, Варшаве. Да, да, вы, конечно, знаете. То есть бразды правления берут и все выполняют, а все остается пока по-прежнему. То есть добиться то есть, этих пресловутых 30% почти не... Ну, на данный да момент. почти нереально, да. Ну, я ну, смотрю, даже вот по ну, таким примерам, как Крым, в основном даже восстали женщины. Ну, реально, вы посмотрите даже хронику на всех демонстрациях, на всех каких-то там мероприятиях везде женщины. Ну, вы знаете же, эти кадры, которые облетели, наверное, ну, не знаю, весь мир или не весь мир, когда женщины из Луганска или с какого, Славянска, да, которые просто вышли к вооруженным там людям и сказали, что вон от моего, от моего дома, да, и он говорит, я с оружием, я с автоматом, она говорит, да плевать мне, чем ты, говорит, пошел вон отсюда, да. Ну, то есть, и таким образом отогнали блокпост из военных людей, которых, в принципе, не хотели. Все, понятно. Все понятно, но, видите, много остается пробелов, потому что пока изменение в процентном содержании женщин власти остается очень маленьким на Украине. А что такое процент женщин власти? Это влияние на принятие решений там, и так дальше. Ну, в принципе, да. Мне че-то кажется, что даже АТО было бы по-другому, если бы министром да, было. Да, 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 да. А уж если бы президент была -а -а. женщина, только порядочная, это было бы еще лучше. Но женщина-женщина тоже рознь. Тут надо тоже понимать. Я согласна, И... согласна с этим. Я поэтому есть подчеркнула, очень... что. Вы знаете, есть очень э, гендерно обизнанные, продвинутые мужчины. И вот если иногда выбирать выбор, кто по мужчина, но он поддерживает, да, mm -hmm. а, и понимает, и не просто говорит на словах, а реально понимает, что гендерное равенство необходимо в обществе, то, конечно, для меня более симпатичнее, но нежели пусть это женщина, но которая mm -hmm. вот говорит: я дошла до власти, а вам всем не надо туда, потому что это очень плохо, грязно, страшно, там и так дальше. Mm -hmm. ну, Как бы так. Да, mm -hmm. спасибо.

Ну, я хочу сказать, что, естественно, сегодня я и другие женщины Та наш чоловік, який один присутній тут серед нас, ми отримали інформацію щодо гендеру, ми це все обговорили, але ну це тільки перший крок, і я думаю, що дуже важливо цю інформацію донести саме до чоловіків. Тому що, на жаль, ми жінки, так, ми це розуміємо, ми між собою це постійно обговорюємо, але пояснити чоловікові, що вибач, але якщо ми працюємо однакову кількість годин. То ти можеш теж колись приготувати вечерю. Це дуже насправді дуже складно. І у мене просто був досвід, коли я намагалася це донести до свого молодого чоловіка. Але, ну і просто питала його, чому ти чекаєш мене, поки я повернусь, і не приготуєш собі ж. Ну мені не потрібно собі вечерю. І він е, на це реагував таким чином, що він просто ображався, і ну жодного не ну жодних дій не було. Він не робив собі вечерю. Е, він ображався. І ну, тобто я ніяк не достукалася до цього. Так я можу сказати, що мабуть наше українське суспільство ще не готово до цього, не готово перебудовуватися в гендерному плані. Тому ну, ця інформація, так, вона поступає постійно, проводяться тренінги, семінари, але ну, так само як до, до людей там нетрадиційної, с ориентацию, так само, как до этого еще украинское не готово, то я думаю, так само и до гендерной ревности. Ой, нет, я с вами не согласна в этом плане. Потому что нашу украинскую женщину ее очень сложно сломить или заставить что-либо сделать, только не украинку. Это точно. Ну, не знаю, я, может быть, сужу по своему опыту, потому что у меня точно такой же опыт был, как и у вас. Перед полным холодильником муж мог просто сидеть голодным и ждать, когда я приду с трех работ домой. Mm -hmm. вот. Ну, просто несколько раз я его так и оставила голодным. Да ради Бога, не хочешь себе там что-то приготовить или погреть, да, твои проблемы. И просто спокойно уходила в душ и уходила ложиться спать. Все. Ну, пообежался так же, как и у вас. Жестоко! Ну, день пообежался, два, кушать-то хочется. вот и все. То есть, как бы... Может быть, вы мужчины хотели что-то сказать? Вам стоило бы обсудить эти вопросы. Если можно, вы могли бы рассказать, какого гендерного равенства, что вы имеете в виду под этим? Да. Ну, я, допустим, могу объяснить это только так, что если мы работаем равно, то есть равные часы работаем, он на работе, я на работе, мы приходим домой, кто вперед пришел, тот и должен позаботиться не только о себе, но и о супруге. Вот. Но я считаю так, в этом ничего зазорного нет, кто из нас помоет посуду, кто из нас там сделает уборку. То есть это не должно быть так на таком уровне, ты женщина, ты должна. Да ничего я никому не должна. Только от того, что я женщина, я кому-то что-то буду должна. Да никогда в жизни этого не будет. Я считаю так. Я могу также сказать, ты мужчина, ты должен принести в дом мамонта, я должна сидеть дома и убирать пещеру. Вот тогда, в таком случае, как вы да. Это смотрите, Но как? не иначе. Почему вы так не говорите? В смысле, мы так и говорим? Окей. Okay. Мы так и говорим. Хорошо. Почему нет? Если ты мужчина, значит, заработай денег так, чтобы я могла сидеть дома, при этом не знать, э, вернее, даже не то, что не знать, а идти, идти в магазин и не считать копейки, не высчитывать, могу я вот это купить или не могу. То есть ты должен меня обеспечить. Тогда я буду тебя готовить, э, убирать и все прочее я буду делать. Но так как я работаю не меньше тебя, а иногда и побольше, что касается, кстати, и зарплаты тоже, то извините, вот, это мое мнение. Но считаю, что и многие женщины меня поддержат. Так, про нами тут простут, не, я думаю, точно. Я, я вижу, я, я не совсем понимаю, ну, у меня такой вопрос. Я не против того э, и даже поддерживаю, чтобы, скажем, э, в Верховной радио Украины было больше женщин. Э, при этом мне кажется, что их там мало, их там нет, там, 30% или 50%, потому что они, собственно, не хотели туда попасть. Ну, такое видение есть. Ну, так же, как и порядочных людей, там тоже немного, потому что они тоже вот. хотели туда попасть. Вот. вот, вот это вот хорошее замечание. При, при этом мне интересно, вот я часто слышу по поводу вот, равенства там, мужчин и женщин, Окей. и при этом вы сейчас произнесли, что было бы неплохо, если бы ваш мужчина зарабатывал достаточно денег, и тогда все было бы хорошо. Э, и... Не, не так, не так, вот. не, не переворачивайте. Я сказала, что тогда, если, опять же, я соглашусь на это. Ну да, вы так и сказали, все вот. верно, да. да. Я хотел уточнить, может быть, весь вопрос в том, как люди договариваются? а, uh, каком-то пристовому рівності чи не Ну, реально зараз немає каких-то обмежень. Я думаю, що всі повинні тож Можна я втручуся, можна я перерву ваш спіч, це нам не бось. Та, да, на ну, про, наприклад, Верховну раду трішечки повернутися назад, то коли кажуть, що там мало мало жінок, які могли б робити роботу в Верховній раді, то в мене виникає питання, чи достатньо там чоловіків, які могли б ту роботу робити і все-таки в даному разі, досвід Тих країн, де жінки представлені в владі, говорять про те, що повинно бути квотування, якась підтримка на початковому етапі. Ось, а я е, корис, домовляти, звичайно, треба і партнерство це дуже важливо. І я би хотіла Тамару Віхареву представити, бо вона до нас приєдналася, а пані Тамара, вона бізнес-вумен. Ось що вона думає з приводу рівності, і з приводу так приславутих обов'язків жіночих чоловічих. Будь ласка, пані Тамаро. А, добрий день. Я вийшла в ефір із Криму. У нас тут грозовое предупреждение, поэтому долго не получалось. Я очень рада всех видеть. Наконец-то после того, такого долгого перерыва мы давно не выходили на связь. Что я могу сказать о равенстве между мужчинами и женщинами? Во всем мире, вообще-то в парламенте и в представительстве, в органах власти, по крайней мере, пытаются создать такой порисит когда 50 на 50 представительства мужчин и женщин, ну, в разных парламентах разных стран. По крайней мере, к этому стремятся. А у нас получается так, что мужчины, женщин воспринимают, особенно у нас в Крыму, знаете, каким образом, когда приходишь решать вопросы в какую-нибудь структуру, то к мужчине прислушивается, потому что это пришел мужчина. А если приходит женщина, то значит ее, собственно говоря, можно и не совсем слушать. Кстати, это не мое мнение, это мужчины, которые из Киева, он архитектор, и он решал свои вопросы в Крыму. И он говорит, я послал свою дочь для того, чтобы она подняла вопрос и порешала в каких-то структурах. Но, говорит, дочь не стали слушать, поэтому пришлось мне ехать. Вот вам и отношение к мужчине и к женщине в нашем обществе. Это может... Так что, да, так что не знаю, как это расценивать. Тамара, а можно я на одну секундочку просто вмешаюсь? Вы из Евпатории? Да, из Евпатории. Я просто тоже оттуда, и поэтому мне как бы Ну приятно видеть свою землячку. У -у -у. Тем более, что нам вынуждены, мы приш, пришлось нам выехать оттуда. Ну, Скажите, вы, как да. да, вы знаете, к сожалению, может быть, вы правильно вы приняли правильное решение. Почему? Потому что сейчас очень многие... Здесь испытывают, знаете, такое не не равновесие, можно так обозначить и... наше состояние здесь. Почему, ну это решение что... было принято за нас, да. к сожалению. Но, да. К сожалению, так. Но мы сейчас здесь mm -hmm. в Крыму и на сегодняшний день я, если честно, не знаю, чем мне заниматься, как мне быть mm -hmm. и что мне вообще делать, если честно. Почему? Потому что э, тем видом деятельности, которым мы занимались, мы занимались юридическими консультациями. У меня, например, mm -hmm. несколько перестрахованных не э, приспосабливаются к новым условиям работы. Некоторые хотят работать, некоторые вынуждены работать, ну, некоторые работают. Понимаете, э, дело в том, что не все однозначно принимают такую ситуацию, которая сложилась. Тама, расскажите. Не принял. Да. да. Тамара, расскажите. Извините, конечно, за такой вопрос. Можете не отвечать просто на него. А как с паспортами? Значит, с паспортами, если у вас недвижимость в Крыму, и если вы не получили российский паспорт, то вы являетесь гражданином иностранного государства. И при продаже этой недвижимости вы будете платить, как иностранный гражданин, 30% суммы продажи. Если вы честный человек, не нарушаете закон и заявляете всю сумму сделки, это один из моментов, который возник при вот, всех этих обстоятельствах. Так как мы уже люди определенного статуса и достигли какого-то благосостояния, понимаете, и mm -hmm. то, что наработано в жизни, бросать, и мы прекрасно знаем, что нам пока нигде никто ничего не дает, я так понимаю. Почему? Потому что бросить имущество и потом оказаться, ну, я не знаю... Сложно, в, не в нигде любой, называется, не да? Это, это в нигде на да, это решение... Да, ну просто, что нам грозила опасность, поэтому нам пришлось именно так и сделать. То есть оставить всю свою недвижимость, оставить все, что есть, и просто я убегать. Понимаю вас, да, я вас понимаю, да. Ну, по крайней мере, на сегодняшний день э, мне такая опасность не грозит, потому что я занималась бизнесом, я занималась социальным предпринимательством, я занималась э, идеей пропаганды. Так, да, тут от Сіріста Сергія вопрос, лично вам, Тамара. А, так, але би, ступ... нет, вона зараз не зможе відвести трішечки пізніше, напевно. Я, а я поки що паралю пані Галину. Вона от в персоні дуже активно допомагає зараз Україні, якщо вона хоче поділитися тим, тим, що вона робить. Будь ласка, пані Галину. Так, да, звичайно, доброго дня. Я вітаю вас. І також я хочу сказати про те, що дійсно ця розмова, яка щойно м, пройшла, про те, що е, жінки, ті, які е, покидали своє е, звичайно е, своє помешкання. Я хочу сказати про те, що ці кубелечка, які вони, е, як, е, як оці пташечки будували е, і проживали дуже багато років. В тих своїх гніздечках і зараз вони їх залишили, і звичайно, з дітками подалися і шукати десь притулку. І, звичайно, нам дуже жаль, що Спасибо. так сталося. І ми звичайно допомагаємо, як чим можемо. Ми на Херсонщині. Жінки, які е, організували е, координаційний центр по допомоги не тільки е, кримським е, звичайним людям, але й і пограничникам, і військовим. Я хочу сказати, що е, ми дійсно хочемо, щоб е, Крим був україною. А так і буде. Неподільною Україною, і ми будемо боротися за це, і це дійсно буде так, звичайно. І я думаю, що е, ми будемо на зв'язку з вами і, звичайно, будемо спілкуватися і якомога більше. І якомога більше жінки. Е, звичайно, сьогодні у нас семінар, але, але ми дуже багато е, сьогодні взяли. І ще я ще хочу підкреслити те, що ми взяли ще, звичайно, сьогоднішньому семінару mm -hmm. щось надзвичайне. І я хочу сказати, що давайте будемо спілкуватися і допомагати один одному, тому що жінки на зараз і перед цим була розмова, звичайно, була розмова, що мусульманські жінки вони, звичайно обділені. Я хочу сказати, так, що так. вони надзвичайно більше працюють. Надзвичайно вони не такі вільні, як вільні українські жінки, uh -huh, uh -huh. і це я uh, не тільки бачу, uh, ну звичайно, ми всі бачимо це і дома. Жінка, наша жінка, і мені дуже ваша розмова по. Подобалась чому, тому що як чоловік прийшов раніше додому, він може приготувати ту вечерю, ту звичайно щось допомогти по дому. Я розумію, і це звичайно повинно тільки бути так разом. Якщо це одна сім'я, одна єдина родина, і я думаю, що тільки так повинно бути в сім'ї. І допомога, і це оця інформація, оцим цим жінкам, які мусульманські жінки. Вони звичайно повинні бути з нами більш спілкуватися, і я думаю, що деякі жінки, можливо, вони і вільніші. І... Але ми повинні допомагати тим жінкам, які не мають такої волі, не мають такої, знаєте, іншої думки. Я думаю, я думаю тільки так. Вони повинні якусь інформацію більше, не тільки інформацію. Тобто якесь задоволення від чоловіків і не тільки від чоловіків, і від дітей також. І якщо це хлопчик у родині, то, звичайно, він вже, я думаю, так, що він вже почуває себе набагато сьогодні. Господи, угу. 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 ви так, так. зі мною згодні. Так. І... Хочеться також сказати, що ми дуже багато цим людям вдячні і допомагаємо цим пограничникам, які не склали, не склали зброю, які не віддали прапори, і які перейшли на Херсонську землю. І ми їх тут звичайно вітали. І був день пограничника щойно 28 травня. І я хочу сказати, що ми дуже вдячні цим людям, які. Вірять, які не зрадили нас, які повірили, і ми також будемо до останньої краплини віддавати свої співчуття тим людям, які прийшли, які звичайно не зрадили нас і з нами українцями разом. Ми не бендери, ми звичайні люди. какие э, общаемся на украинский, можем спілкуватися на российский мове. Э, я э, хочу также вам поблагодарить и сказать, что большое спасибо за то, что вы просто украинцы. Спасибо вам. Спасибо. Ваша поддержка очень важна на самом деле. Спасибо. Спасибо вам. Ваня Тамара пытаются снова у нас нам А, А я еще хотела на остаток. Вот вы, сейчас я попрошу. В Варшаве как вы чувствуете материнский рух, женские организации? Они отличаются от украинского? Или есть сразу какая-то такая разница, что впадает в очи? Знаете, да, немножко есть, потому что здесь много женских организаций, именно организаций женских. Именно то, что я не видела у нас, ну, по крайней мере, в Крыму. То есть есть здесь женские клубы, есть клубы по интересам, опять же, женские. Кстати, есть еще, но мы еще не посетили, а в воскресенье обязательно посетим. Клуб украинских женок, именно в Варшаве. Вот, очень интересно, хотелось бы посмотреть, и там, ну, посмотрим, что оно. Но вообще очень много организаций именно женских, того, чего нет, ну, по крайней мере, в Крыму. Ну и женщины все-таки ведут очень активный образ жизни. Может быть, немножко меньше следят за собой, но именно вот в активном плане как-то больше. Не слышу ничего, вопросы не слышу. Дякую вам за відповідь. Я сподіваюся, що ви далі будете з нами ділитися новинами і Україні. Тепер же будемо разом працювати з над жіночими питаннями, гендерними питаннями. Можливо, хтось ще хоче щось задати, на сам кінець якісь сказати, висловитися. Будь ласка. Так, это до нас хочет приднатисься пани Тамара, але вона таким чином не пани а таким не приднайтесь. Пани Татьяна, а, ласка, вот, ласка, Я хотел сказать, что, как мне кажется, в Украине вопрос с правами не только не, не только и не столько женщин, сколько вообще людей, и он О, так. не с ограничениями как говорите, которых нет на законодательном уровне, когда мы начинаем с этим разбираться, а просто с тем, что люди не привыкли, что у них есть права и что ими можно пользоваться. Да, вот. и и очень здорово, на самом деле, вот сейчас я вижу много активных людей, включая вас, всех здорово, что вы занимаетесь этим. И я надеюсь, что это будет двигаться и расширяться, и не только для женщин, и для мужчин тоже актуально. так Так, так, Витяна, да? Все так. Удачи. Якобы вам. Спасибо. Дякуємо вам, дякуємо всім взагалі, хто долучився, і вам, пані Тетяно, всім всім. Це такі теми важливі, і така взаємопідтримка вона дуже надихає, вона іноді дуже потрібна. і Я сподіваюся, що ми будемо на зв'язку. На так, все добре. На все добре. Добре, дякую. Так.